птичек. Давай посмотрим. Ух ты, какая красивая чашечка. Ты из чего ты такую чашечку сделала? Из апельсина. Да. А это что у тебя такое на веревочке? Яблоки сушеные. О, ну будет пир, наверное, у птичек, да? Как думаешь, понравятся им кормушки твои? Ну, я тоже думаю, что понравится. На дворе бело-бело, землю снегом замело. Трудно птицам зимовать, трудно пищу добывать. Подлетай, воробей, подлетай, не воробей. Видит девочку она, принесла тебе зерна. Потасла колечку, насыпала досечку. Подлетай, воробей, угощайся, не воробей. Покормите зимой, пососи коту, а сейчас я когда домой, стайки на крыльцо. Небогатых кама, гость дина нужна. Гущана и сосна, будет зима. Приучите Дед Мороз своему окну, чтоб без песен не пришлось нам встречать весну. Трудно птицам зимовать, надо птицам помогать. Попрошу я распилить досточку иловую, с напой смастерим птичкину столовую.